Рассказывали, вот именно как трое попали. Вот мой отец, там Петя и Алеша попали под... Они сидели в Лешке, получается, следили за улицей, услышали сначала, что прилетел снаряд где-то далеко от них, там в нескольких там, десятках метрах. А потом буквально через 30 секунд прилетел снаряд прям отцу под левую бедро. И получилось, что вот так, снарядом от мины получил ранение. Они заняли позицию, укрепились, им надо было ну, держать караул. Вот Алексей держал, как бы лежал в лежке, он просматривал улицу, чтобы никто не прошел. А... Петя с папой были как бы отдыхающие смены, они сидели просто вот между собой там разговаривали. Ну все находились как бы рядом в одном месте в зоне поражения и в таком, таким образом как бы получили Петя и папа получили тяжелые ранения, а Алексей за счет того что лежал в лёжке, ему как бы чуть меньше досталось но все равно ранение хорошего ну, тяжелое можно сказать отец уже прилетел во львов там во львове на сегодняшний сегодня делали ему операцию повторно на данный момент выходит с ком и операция прошла успешно петя тоже в во, во львове ну, то есть они получают медицинскую помощь, дальше будет какая-то реабилитация. Как оно все будет происходить, еще пока неизвестно. Потерял где-то порядка полтора литра крови. Он, ему потом доливали ее, ну, делали переливание крови. Не на данный момент кровь не нужна. Когда я попал в госпиталь, мы как раз собирались делать переливание. Я предлагал сдать кровь, лечь на прямое переливание, потому что у нас подходит кровь. Но сказали, что на данный момент это не настолько срочно. Он подождет, ему привезут. То есть буквально там через 15 минут привезли ему начали делать переливание. Сказал, что вот я тебе, я ему сказал что я тебя оставил без присмотра, а ты опять куда-то залез. Ну, а та... він все. Ну що, посміявся, поолибався. Нічого. Нормально. Нічого особливого не говорив, просто були раді друг друга бачити. рад, що живий. Пусть що скажи для тих, хто, не знаю, допомагає Батьку, скільки там грошей зібрали, і, ну, чи знаєш, ти скільки взагалі буде треба. Чи... Ми на даний момент не знаємо, скільки треба. О, на... Ну, сегодняшнее утро там было около 100 тысяч гривен. Э -э люди звонят, мне звонили в Италии, человек звонил, просил, чтобы я ему дал какой-нибудь международный э -э ну, способ оплаты этого всего. Вот, э кстати, буквально там полчаса назад меня на улице встретила женщина и дала мне 800 гривен. вот просто в карман засунула, сказала, Она, это твоему на, це твоєму папе на лічення. Тобто, тут как то так. Люди допомагають. им за це дякую. Ми благодарны. Насколько, ну, сколько в конце концов нам треба для цього деньги, ми ще поки как бы, не вияснили. Між мною і сином на сьогоднішній день різниці немає. Але повсада у нього поважніша. Він нафтогаз України, на бензозаправщику. А я всього лиш директор полівої лазні, якої ще немає.